Всем привет, я играю с другом. Я же уничтожил ребенка. Первого ребенка я пошел, друг, давай смотреть второго ребенка, потом третьего, а потом закончить ролик.
друг. Идем спасать второго ребенка. Ну да. Ну, первым нужно ребенка спасать. Он займет 1 секунду. Я пока что. Я спас уже второго ребенка. Мы уже почти идем спасать третьего ребенка. Потом закончим время. Что не делать? Не будет проблем. Спасем 4-го ребенка. Заберите много лайков. Лайков, заберите много лайков. Потом снимем новую часть. Тихо, тихо.
забирать звук и посмотрим. Я не знаю. Посмотрим, что наверх, не знаю. Ну и сейчас. Потом закончим ролик. Потом еще четвертый. Спасибо. С вами я и мой друг. А всем пока.